Друзья, привет! Доброе утро! Друзья, я пишу тут новый пост о том, как я бросил пить. И думал, как его назвать. Пришел к выводу, что есть большая разница между «я бросил пить» и «я начал жить трезво». Или «я начал и я стал жить трезво». Согласитесь, это две большие разницы, как говорят в Одессе. «Я бросил пить» — это ни о чем не говорит. Это, ну, да, ты бросил пить, прекратил употребление, так скажем, но не факт, что ты не вернешься к этому. А я начал жить трезво, тем более я живу трезво, это уже свершившийся факт, который действует какое-то продолжительное время. Поэтому, друзья, не бросайте пить, а начинайте жить трезво. Будьте здоровы! Всех с добрым утром!